снегом, вот как сейчас, я стоял в пробке, я не мог ни туда, ни сюда, спереди авария, сзади авария, осталось только читать стихи. Вот я родил поэта и благополучно с ним покончил. Молодой перед 5 годов стоит на шатком табурете. Он выше чуть не на 2/3, чем дядя, что уже готов уснуть в салате в негрите. А рядом родственные леди, все в завитушках цвета меди, не закрывают алых ртов, покуда он рифмует годов, где отдыхал о прошлой лете. Подрос талантливый пить. Ему пошел 2-й десяток, самостоятельно стоит и выступает против взяток. Он заявляет, что нельзя так. Ему сдаимся рифмами, кроит от самой маковки до пяток. Растут крыла из-под лопаток, а тети выпали в осадок, как будто маленький друид наплел сомнительных колядок. А дядя лоб и пару прядок в жарком от юноши таит. Пиету больше 20. Он и удобрен, и окучен, армейской мудрости обучен, кирзой блестящий окаблучен, и поймет, куда идти. Еще спиралью не закручен маршрут дальнейшего пути. Он прочитал про скрип уключен, про красоту речных излучен, про счастье, Господи, прости, свисают крылья ниже брючен и начинает пол нести. Вид добрых теточек измучен, не до поэзии поди, а дядя пьян, как боров кучен, крест за булдыки злополучен и не снимается с груди. 30-ник с маленьким хвостом, гремит на кочках колесница, пиет давно успел жениться, но снилась не жена, а Ница, и он склонялся над листом. Она звала его скотом и забывала извиниться. Он наваял бесценный том, не тот, где каждая страница блестит в окладе золотом, но всякий город и станица должны задуматься о том, что под обложкой теснится. Болит у тети поясница. Трясется дядина десница, и на лице его с пятом горячка шепчет пунш со льдом. Про это ведает дурдом, вполне душевная больница. Виду больше 40, жена уходит спать картошки. Он написал в многотиражке, как будет мять ему бока. Его чеканная строка гудит в разорванной тельняшке, торгует ею на опрашке 2 неопрятных чудака. Он попросил врача на пряжке подстричь не крылья, но рога, чтобы не ветвились из фуражки. Рванули тетушки в бега, они сварили дяде барашки, а дядя выпил из баклажки и склеил оба каблука. Пиет ровно 50. Но не спешат друзья к застолью, розовощеких поросят, не натирают перцем солью над гремычным юдолью, за здравный тост не голосят, не залосят, не залосят. Давно привыкнув к своей олью, съезжает крыша вместе с толью, из гдова в Сергиев посад, мажорный дорами фасолью. Он ждет ее, как адресат, посылкой или бандеролью, а крылья, траченные молью, в шкафу обшарпанном висят. 6-й десяток за спиной, там, где росли когда-то крылья. Понятно? Бутылку белого открыл я, поманил, идем со мной. Мы накатили по одной, а в это время под луной послась Пегасия эскадрилья. И, видя небо щебесилья, взяла пиета в мир иной. Губух до боли закусил я, нарезал окорок свиной и помешал вино свиной. Все, спасибо. И лично долго.